Как он сам заявил, практически принял решение по передаче Киеву крылатых ракет Тамагав. А разве Тамагав не является носителем ядерного оружия? Под прицелом Томагав с дальностью в 2500 километров вся европейская часть России. Ну хорошо, ну, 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 ну хорошо, но хрен с ней, с Рязанью. Мы им дело с обезумевшими европейскими Мы-то попадем в рай, они просто сдохнут. Без специалистов вооруженных сил США ее монтаж и эксплуатация невозможны. Мы тоже много чего сдерживаем. Если европейцы так напугались дронов, то что будет с ними, когда начнется реальная война? Привет, друзья! Меня зовут Олена Курбанова, и я надзвичайно рада вас видеть в эфире YouTube-канала Курбанова Лайв. А це свіжий огляд антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про всі російські погрози, про їхні страхи, про те, як вони всіма силами намагаються переконати американців нам не допомагати та й Європу у тому числі, але в них нічого не виходить. Про все розкажу друзі по черзі. Ви ж на старті не забувайте лишати свій лайк. Пам'ятайте, що таким чином ви даєте поштовх. Всім нашим матеріалам обов'язково підписуйтесь на youtube канал Курбанова Лайф, коментуйте почути і побачене, і звісно, традиційно отримайте задоволення від всього побаченого. Максимально тривожних новостей. І так, Трамп, як он сам заявив, практично прийняв рішення по передачі Києву крилатих ракет Президент США заявив, що йому потрібно вияснити, куди саме Київ планує наносить ці удари. А то есть беспрецедентная военная эскалация на пороге. Сам Зеленский обещал устроить блокаут в Москве. Здание Аксео, ссылаясь на источники в окружении украинского президента, раскрывает некоторые детали. Украина якобы планирует использовать ракеты в первую очередь по военным объектам, цель оказать давление на Москву. Карта, опубликованная американским журналом Newsweek, вызывает тревогу под прицелом Томагав с дальностью в 2500 километров вся европейская часть России. Каждая ракета несет 450 килограммов взрывчатки. Путин, как мы помним, на заседании клуба «Валдай» предупредил, что применение томогавков означает качественно новый этап эскалации и нанесет сокрушительный удар по отношениям между Россией и США. Пропагандисти, як і російські чиновники, як і пиня, всі нажахані перспективами того, що можуть зробити американці, в тому сенсі, чи будуть вони чимось посилювати збройні сили України? Для чого нам потрібні ракети? Для чого нам на сьогоднішній день потрібно абсолютно все? Ну, звісно, для дзеркальних санкцій по Росії. Вони б'ють по нашій енергетиці. Ми маємо їм у тому числі. не спробовать и погасить светло есть понимание какая украинцев прямо сейчас самая дальнобойная ракета украинцев Наличие на руках да ну украинцев и сейчас западных поставок я имею ввиду мы западных не рассматриваем поставок. вариант ну, это... несуществующего или существующего Грубо говорят 200-300 километров 200-300 да что касается две спал вот это четвертого блока четвертый блок возможен уже теленаведение то есть оператор находясь в европе может наводить на цель через космические спутники связи и так далее. Возможно также система коррекции, обход систем ПВО на маршруте, то есть это достаточно такое серьезное оружие. Вес боеголовки 250 килограмм, то есть вес ВВ где-то 200 с учетом коэффициента, это порядка 400 килограмм протилового эквиваленте. то есть достаточно серьезное оружие. Но на данный момент оно может применяться с установок, пусковых установок, которые находятся на надводных кораблях МК-41 и подводных лодок. Но можно же переставлять. Есть пока в единственном экземпляре опытная разработка ТИФОН, которая позволяет производить пуски сухопутной территории. Она пока в единственном экземпляре находится в опытной эксплуатации. На вооружение пока не принято. И расположена, дислоцирована на Филиппинах. Они так перебрасывают Филиппины по лаву. То есть это антикитайское такое направление. На катера можно устанавливать? Нет, она слишком... Второе, установка очень объемная, весогабаритная. То есть э, собрать ее в гаражах или где-то в какой-то ремонтной мастерской невозможно. То есть такой объект, который... Э, ну, достаточно сложная процедура по доставке, монтажу и так далее. Кроме того, без специалистов вооруженных сил США... її монтаж і експлуатація невозможна, і саме тут пропагандисти починають погрожувати американцям. Мовляв, пам'ятайте, що це дорога із двостороннім рухом. Вибити ви будете по американській енергетиці. Чим саме ви будете відповідати? Тому з технічної точки зору це все очень сумніти. Якщо є ну плани запускати ці ракети з Нідерландів, ну це спроба суїциду така явна. которые тоже можно рассматривать, ну, как бы, ответ наш будет на это очевиден. А вообще, тестирование наше продолжается каждый день, тестирование наших возможностей нашей решимости, самое главное. И здесь, как никогда, требуется очень холодная, спокойная, ясная, правдивая оценка обстановки, а самое главное, жесткие, твердые, последовательные действия. Потому что, если на эти тесты не отвечать или отвечать ошибочно, можно провалить большой вот такой геостратегический экзамен. Получив за нього двойку, країни просто числяються з мирової історії, а Росія уверена в себе, уверене в своїй правді і віряючи своєму руководителю, вот эту Росію победить невозможно. Росіяни не погрожують Венесуелою, погрожують передачу озброєння американським ворогам і не тільки. Хоча ми, в принципі, здогадуємося, що Росія і так допомагає і Ірану, і Північній Кореї, і не тільки, але результат який був. Так и лишается досить нулевым. Хотим обратиться к американцам. Они же нас пугают, что дальнобойные удары, что это будет выносить нашу энергетику. Мы хотим сказать, что это дорога с двусторонним движением. Мы тоже много чего сдерживаем в рамках наших международных военно-технического сотрудничества. Венесуэла давно мечтает получить противокорабельный комплекс Бастион. С 2015 -го года идут переговоры. Это сверхзвуковые ракета Оникс, которые гарантированно потопит любой американский корабль, в том числе авианосец, который будет у их берегов. Латинская Америка мечтает о российских вооружениях. Латинская Америка, я уверен бы, с удовольствием разместила наши противоракетные комплексы «Про». За горизонтное, чуть ли не сбивание в космосе комплексную доль, если встанет где-нибудь в Венесуэле или в Латинской Америке или Мексике прикрыты, они будут визжать как не в себя, потому что ракеты будут Все на старте заново. сбиваться, а их ракеты стоят вдоль нашей границы, да. комплексы Иджис офшор. И это будет выравнивание потенциала, это не перекос. Поэтому сейчас на самом деле американцы, может быть, не до конца рассчитывают нашу решимость, и нам надо об этом говорить, чтобы они понимали, что действия будут тоже серьезные. Зрештою, здається, що Російська что Российская Федерация вычерпала и выпробовала все методы и способы, как захід коллективный захват, и ничего избаженного не отримала. Что же вчера сказал Дональд Трамп, что вызвало такую реакцию? А он, как всегда, находился в собственном представлении о прекрасном. Это такое собственное представление о прекрасном. Давайте послушаем. Вы хотите передать ракеты Томагавк на Украине? Уже приняли решение? Ну, я типа что-то, кажется, принял решение. Да, очень, наверное, да. Вы можете сказать тогда. Я, правда, думаю, что нас начали выяснить, а что они собираются с ними делать? Куда они собираются их послать? Это большой вопрос. И эта война не должна была начаться. Никогда не должна была начаться. Это очень было плохое решение. И той, и другой стороны. Кстати, никто не выглядит хорошо в этой войне. Ни Россия, ни Украина. Никто. Это ужасно. Это ужасно. На этой неделе они друг между собой потеряли пять тысяч человек. И каждую неделю они семь 7 тысяч, 8 тысяч, 5 тысяч. Начали было 7 тысяч. Сказал. Но это там 1500 миль. Да, да, я знаю, я знаю. <говор> Я задам некоторые вопросы. I'm not, I'm not задам некоторые. Я не хочу увидеть эскалацию. Я не хочу увидеть эскалацию. Окей. Значит, uh, не хочет увидеть эскалацию. Как трогательно. При этом сразу предупредили, что эскалация будет. И эскалация будет бешеная. <говор> Тоже в России свято верит, что Украина и справді может незабаром отримати сами тамалавки. И здесь нам уже, конечно, понадобится помощь военных экспертов. И эти военные эксперты, да, Андрей Францович Клинцевич, нам, наверное, объяснит. А разве Тамагавк не является носителем ядерного оружия? При этом отличие от F-16, который может нести ракеты с спецзарядом, Тамагавк уже и есть та самая ракета, запуск которой однозначно, ну, скажем так, резко повышает вероятность. Мы же... Как мы можем знать, какой там стоит боезаряд? Поэтому по самому факту пуску, по идее, так как это стратегическое оружие, активируется наша ядерная доктрина, ответ на встречного удара. Ну да. Человечество на этом прекратит свое существование, наверное но мы-то попадем в рай, а они просто сдохнут. Но, конечно, у нас же сейчас найдутся люди, которые говорят: ну, слушайте, ну, ну хорошо, ну, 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 ну хорошо, ну хрен с ней с Рязанью. Но ведь Европа будет жить, Америка. ну ну разве это ну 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 хорошо, они не правы. Но разве это повод, чтобы? Это не повод. Це Это не неизбежность. Зачем такой мир, в котором не будет России? І ви не повірите, але росіяни готові і на низькому старті, аби збивати F-16. здавалося б. Де россияне, де F-16, як они прорабатывают на территории Украины, как они николи не пересекаются с ППОшниками российскими, але они готовы. Я помню на фронте, когда общался с офицерами ПВО, им говорю: а F-16 вы готовы сбить? Он говорит: дружище, мы всю жизнь тренировались именно F-16 сбивать. Если надо, я на жигулях поеду под Киев, потому что первый, кто собьет, а уж F-35 точно получит героя. Мы охотиться будем за каждым этим самолетом. Но в реальности они действительно могут обратить внимание. Они провезли границу, где мы не дотягиваемся с точки зрения ракет воздух-воздух дальнобойных наших. Да, вот это проведена, да. Да, да. И мы. Извините. И и ребят, дальше... А верните нам вот из Гардиановскую публикацию там где вот эта mm -hmm. карта, чтобы удобнее было. И, так, и... частично и... эта граница, где мы, скорее всего, э, ну может быть по краю только внизу, где Черное море, не дотягиваемся ракетами зенитными нашими. Ага. Пока максимальная дальность там порядка 220 километров от линии боевого соприкосновения. <свист> Тим не менше, пропагандисти переконують, що російські ППОшники буквально до Києва готові їхати. Ага, ми пам'ятаємо, вони вже один раз спробували для того, щоб збивати ті самі F-16. Я не буду тут розкладати на атоми і молекули всі слова російських експертів. Я лише хочу сказати, що якби на моєму місці зараз був середньостатистичний, думаючи, росіянин цікаво, а такого можна знайти, то він мав би сказати, що ППОшникам треба не на F-16, Міфічні полювати, а скажімо, перекривати небо над російськими регіонами, Збивати дрони, збивати все те, що летить на сьогоднішній день по російським МПЗ і не тільки а то он заявляти, що готові до f – и при том и ничего не делать на территории России. Значит, они говорят, что русские беспилотники стали летать над всей Европой. Mm -hmm. Русские военные самолеты над Европой не летают. Да. Значит, то, что было с Эстонией, все, все прекрасно понимают, что никуда русские не вторгались. Допустим, вот над этой частью, над Голубенькой, Летят наши беспилотники. Они поднимают F-35 для того, чтобы сбивать эти с помощью F-35. Да. Но да. это под... из пушки по с, воробьё... с аэродромов и Это же очень дорого и туда же а, Смотрите, здесь все логично. Это в их так, концепции выясните. заложено. Ну, во-первых, F-35 имеет очень мощную бортовую систему. РЛС, в отличие от F16, он может видеть эти дроны и хорошо по ним наносить удары, собственно, почему в Польшу э, голландцы перегоняли свои F-35. Второй момент: они там относительно они, безопасны. Извините, опять же, я уточню. То есть он не ракетами будет забивать, ракетами, ракетами, ракетами. Давайте, он просто будет висеть на пяти километрах и снизу летящие дроны засекать и пускать по ним ракеты. Все дорого, все это, равно это, это отдельный элемент. Мы сейчас к нему придем. Дорого с точки зрения самолетов, моточасов, где будут базироваться, Это надо разбивать на зоны и так далее. Но, но технически это сделать можно. Да, то есть каждая страна возьмет какой-то субъект и будет там дежурить какое-то время, полгода uh -huh. будет. И они понимают, что дроны по ним не будут стрелять. Ну, то есть они будут расстреливать крылат все, кроме баллиста все, что сверху вниз и кинжалов, они смогут сбивать. Угу. У них достаточно серьезные ракеты, они это позволят сделать. Теперь внимание, вопрос. А для чего это делать? Потому что именно под эту конструкцию они просили втянуть американцев. Чтобы они помогли. А может быть, они рассчитывают, что и, и они втянутся, когда те начнут Но. воевать. Может, с Румынии или откуда-то прилетят. Я напомню, что в Румынии строится одна из крупнейших баз, это, это констанция а, натовская. Американцы там будут базироваться. И второй момент это подвод войск. Они должны закрыть небо, опробировать, убедиться, что те войска, которые они будут вводить сначала на Западную Украину, а потом дальше к Киеву, а там, как проведена линия, это все-таки раздел по Днепру. Очень схожа ця карта, якщо там Дніпро посмотреть, де по ньому ну, йде почти там. То там вони зуміло, смотрят, ли вони закрити від наших ударів закрити свої війська. Знаєте, мені на цінка шкода росіян ну, в тому сенсі, що вони витратили так багато ресурсів, засобів, методів, способів, щоб переконати європейців, що війна із Росією цілком реалістична. Вже зараз в хід пішли навіть дрони, навіть літаки. Ну тільки ракет не вистачає. А європейці все одно кажете. Та битися вони можуть. Ну, звісно, ні до какая війна, нікої війни не буде. Європейці готові на все, аби заплющити очі, аби зробити вигляд, що вони не розуміють. Хоча є і більш відважні раціональні політики чи військові, які говорять, що потенційно війна. России против Европейского Союза может быть где-то в 30-х Цитируем Дмитрия Анатольевича Медведева. «Главное, чтобы недалекие европейцы почувствовали на своей шкуре, что такое опасность войны, чтобы боялись и тряслись, как тупые животные в стаде, которых гонят на бойню, чтобы обгадились от страха, предчувствуя свой близкий и мучительный конец. Может, тогда они поймут, что такое война и оторвут головы своим уродам, уродцам типа Мерца и Макрона, которые зарабатывают бабло и политические очки на крови». Но ну, перед этим, собственно, пост был длиннее, это уже его вывод, скажем так, перед, перед этим Дмитрий Анатольевич как раз рассматривал э, варианты, точнее, скажем так, э, откуда могли лететь те самые дроны, которые так пугают европейцев, ну, собственно, да, варианты, э, версии, точнее, которые предлагают разные стороны, в общем в принципе, ни одну не исключаем, чтобы бы и нет. Но Дмитрий Медведев, в общем-то, подтвердил еще раз, что БПЛА в Европе — это провокация бандеровцев. Вот. А вообще, если европейцы так напугались дронов, часть из которых запускали в небо их же соотечественники, то что будет с ними, когда начнется реальная война? Тем не меньше, российские пропагандисты, прихребатели этого режима кажут, ну слушайте, ну Що ще треба зробити? Що треба і як переконати європейців, що якщо вони не зупиняться, ну ясно, яка зупинка це допомога для України, то тоді доведеться спочатку діяти неядерними засобами, як вони їх називають. Це прямі удари по території ЄС, тільки звісно, іншими ракетами. Я вважаю, ну, що нам ну, є наші європейські э, противники, які бізуми. не поймут, что они просто идут свой субконтинент к самоубийству, нам придется идти на эскалацию. Сначала, конечно, не, не ядерными средствами и прямо по территории а, стран, которые поддерживают эту буйню на Украине. Но это же третья мировая. Ни в коем случае. Все мы думаем, что да, если будет применено даже ядерное оружие, непременно пойдет эскалация. Американцы никогда на эскалацию не пойдут. не не хотелось бы гибели Европы. Когда это черта? Где этот, этот вот, этот вот дедлайн, когда мы должны уже решиться? Ну, либо да, либо будем так вот столетнюю войну вести. Это вопрос ко всем нам, в том числе и к президенту. Я считаю, что время потихонечку наступает. И если цены не допоможут... От тоді вже переходити на інший рівень ескалації. Росіяни відверто анонсують свої дії, і ми вже багато років кажемо, що і Путіна, і інших треба слухати. Та часто вони брешуть і кажуть, що не будемо чогось робити. Але коли вони анонсують дії, це означає, що ось тут треба вслухатись, бо не сьогодні-завтра вони обов'язково реалізують анонсоване. Можна зрозуміти, що ми їм діло з обізумівшими. европейскими элитами там американцы там мечутся но не собираются и на эскалацию но им выгодно продолжение этой войны и продажа оружия европейцам ну, конечно прекрасно это, это в чистом виде просто идеальная ситуация мы почему то надеялись что да, господин Трамп пойдет против американских интересов и начнет договариваться ему не нужно договариваться с нами пока он не почувствует Угрозу на своїй страні і інтересом своєї класу і на цьому, друзі, в мене все. Я ж під завершення закликаю вас. Не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на youtube канал Курбанова Лайф. Коментуйте почути і побачення і, звісно, не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Фінансово підтримати всю команду youtube каналу Кубану Валайф ви можете за допомогою всіх реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. або. ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Лайф. Вся информация на главной странице нашего канала. Бережите себя, бережите Украину. До встречи.